Привет, YouTube! С вами Михаил Снитко, и тема этого видео – оперативное управление. Что включает в себя оперативное управление? Это делегирование, координация и контроль. Что значит делегирование? Делегирование – это когда руководитель работает руками своих подчиненных. Но тут важно разделить два термина. Потому что есть руководитель, от слова «руководить», то есть руками водить, а есть рукодельник, который за все хватается сам. В делегировании есть определенные ограничения. Дело в том, что сотрудник может выполнить работу, когда выполнение этой работы реально, и человек видит путь к достижению цели. Для того, чтобы что-то делегировать, есть формат целей, распоряжений и инструкций. Что такое цель? Цель – это то, куда надо попасть, чтобы получить результат. Распоряжение – это что следует сделать. А инструкция отвечает на вопрос, как ту или иную задачу следует выполнить. В процессе выполнения работ сотрудник может сталкиваться с какими-то препятствиями. На что следует обратить внимание сотрудников и чего они категорически делать не хотят. Человек, который столкнулся с препятствием, должен мгновенно сообщить своему руководителю, отдавшему то или иное распоряжение. Тут подразумевается не просто сам факт препятствия, а то, что сотрудник, столкнувшись с препятствием, уже попытался его преодолеть. И как только у него это не получилось, он обязан сообщить своему руководителю. В чем тут заключается смысл? Основная задача такого управленческого воздействия заключается в выявлении алгоритмов неправильных и привитии сотруднику алгоритмов правильных. У любой компании есть этапы организационного развития. После хаоса, который держится на сплоченности и энтузиазме, идет этап регулярного менеджмента. На этапе регулярного менеджмента вся компания выстраивается как система. Когда появляется системный подход, компания начинает управляться на процедурах, на регламентах и на исполнительности. В любой компании важно перестроиться и стать управляемой системой, в которой есть регламенты, распоряжения, полномочия и делегирование. В чем заключается идея? Дело в том, что компания не может выйти на следующий этап своего развития, не пройдя школу регулярного менеджмента. Потому что именно в процессе регулярного менеджмента сотрудники и обучаются дисциплине. Путь к следующему уровню управления компанией как раз и пролегает через дисциплину. А перейдя на следующий уровень, у руководителя появляется шанс вместо хаотичной толпы получить гибкую, высокомотивированную команду. Дело в том, что это можно сделать, проведя своих людей через школу регулярного менеджмента. Что находится на третьем уровне развития? Это развитие компании через корпоративную культуру и HR-технологии, когда бизнес начинают воспитывать уже другие люди. Что должен знать подчиненный и что периодически обязан проверять руководитель? Это какой информацией необходимо подчиненного обеспечить, чтобы он свою работу выполнял качественно. Как это делается? Первое, сотрудник должен ясно представлять цели работы. Задача, которая стоит перед руководителем, периодически это знание проверять, а также проверять согласие подчиненного с поставленной целью. Принципиально важно, чтобы подчиненный был согласен, что двигаться надо именно туда. Также крайне важно, чтобы все сотрудники имели единое представление о границах своих полномочий. Полномочия должны быть ясны сотруднику и всем окружающим его коллегам. Как обеспечивается ясность? Ясность обеспечивается точным изучением инструкций. Такие координационные встречи требуют от руководителя выделения определенного времени. Координационные встречи являются инструментом поддерживающим, в процессе которого руководитель получает от подчиненного обратную связь, понимание, каким путем двигается сотрудник, насколько он понимает, что ему надо делать, а главное, как он это будет делать. Сотрудник также должен понимать, что ему нужно делать при столкновении с какой-то непредвиденной ситуацией. Как минимум, что ему нужно понимать, это при столкновении с какой-то нештатной ситуацией безбоязненно сообщить о проблеме своему руководителю. Как это выглядит? Он сначала пытается решить проблему своими силами, и если у него это не получается, он обращается к руководителю. Также подчиненный должен хорошо знать, какие результаты могут быть получены вследствие хорошо проделанной работы. Иными словами, он должен располагать критериями «плохо-хорошо». Потому что есть такое правило, что частично выполненная работа является работой невыполненной. Потому что нельзя перепрыгнуть пропасть на 99%. Пропасть можно либо перепрыгнуть, либо не перепрыгнуть. Например, руководитель поручил своему сотруднику выполнить какую-то задачу. И после получения результата сообщить итог проделанной работы. Допустим, сотрудник работу выполнил, но руководителю не сообщил. Считается ли поручение выполненным? Не считается. Если быть внимательными, то поручение состояло из двух вещей. Выполнить и сообщить. Сделав часть работы, сотрудник не выполнил целое. Соответственно, должен быть подвергнут какому-то дисциплинарному воздействию. Например, беседе с руководителем. Он виноват, он совершил правонарушение, он нарушил данное распоряжение. Потому что работа считается выполненной, когда сделать и сообщить. А сделать и не сообщить, работа выполненной не считается. Крайне опасно, когда сотрудник считает, что можно работу выполнить, а сообщу, если не забуду. Почему это опасно?
Потому что сотрудник начинает трактовать распоряжение своего босса, то есть интерпретировать на свое усмотрение, что в данном распоряжении важно, а что нет. Если подобные попытки трактовки не пресекать, то сотрудник этот метод обязательно распространит. И сложно себе представить, что он решит не выполнить в следующий раз. Поэтому все попытки вольной трактовки важно пресекать на корню. Почему? Это плодит своеволие, неисполнительность, нарушение дисциплины и пофигизм. Не пресекая попытку трактовки, руководитель фактически признает за сотрудником право самому расставлять приоритеты в его распоряжениях. Поэтому в распоряжении все без исключения является обязательным. Чем полезна координация? Координация является пространством для повышения квалификации сотрудников. Руководитель обязан повышать квалификацию своих сотрудников, развивать их навыки. Каким образом это обучение можно осуществить? Одной из форм таких обучений является диалог. Диалоги с подчиненными бывают различной формы. Есть две важные зоны. Это уровень квалификации сотрудников и степень свободы руководителя от текучки. В каком случае руководитель от текучки освобождается? Когда растет уровень квалификации и степень ответственности его персонала. Чем выше их уровень, тем степень свободы руководителя становится выше. Первая форма – это приказ. Что значит приказать? Это значит озвучить подчиненному необходимые к исполнению телодвижения. В чем заключается недостаток распоряжения в форме приказа? Приказ практически всегда демотивирует. Иными словами, приказ – это эффективный способ поставить человека на место. В чем проблема приказов? Проблема приказов в том, что ими пользуются чаще, чем необходимо. Почему? Из-за недостатка времени. Иными словами, спешащий руководитель чаще приказывает. Но почему он спешит? Почему у него нет времени? Потому что он плохо планирует. А почему он плохо планирует? Потому что он не уделяет управлению должного времени, поэтому часто управляет на ходу. Следующая форма диалога – это начать сотруднику свое решение продавать. Что значит продавать решение? Это когда руководитель не просто описывает свое распоряжение, но и озвучивает свои аргументы. То есть происходит не только описание того, что должно быть сделано, но и объяснение, почему оно должно быть сделано. Другими словами, задача человека убедить. Что значит убедить? Это значит провести беседу так, чтобы человек согласился. В чем заключается цель диалога? Это сотрудника развивать. Аргументируя свое решение, руководитель тем самым расширяет человеку его картину мира. Когда руководитель просто озвучивает, что надо сделать, человек не развивается. Что в этом случае происходит? Человек не понимает цели работы. Он как бы находится в узком тоннеле, не понимая, почему именно это надо сейчас делать. В свою очередь, продажа сотруднику решения позволяет ему гибче что-то выполнять. Продажа решения также расширяет его кругозор. Что таким образом можно у сотрудника развить? Методом диалога можно повысить его исполнительский уровень. Можно также повысить позитивное отношение к делу, чувство ответственности. Это называется повышение его квалификации. Каждый руководитель мечтает, чтобы его сотрудники были квалифицированы не только в специфике, но и квалифицированы как сотрудники. На самом деле, такие диалоги с подчиненными требуют большого количества энергии и времени. Дело в том, что инвестируя свое время в персонал, через какое-то время появляется возможность получить существенную отдачу. За счет чего эта отдача происходит? За счет освобождения от текучки, за счет выхода на новый уровень управления. Потому что чем более профессиональных сотрудников руководитель вырастет, тем больше у него шансов достичь больших результатов. Это время, потраченное на развитие персонала, затратами считать нельзя. Потому что при правильном подходе это инвестиция. Какие риски развития персонала могут возникать? Есть такой стереотип, что чем более квалифицированный в компании персонал, тем лучше. Это не так. Почему? Дело в том, что квалификацией персонала надо уметь управлять, уметь регулировать квалификацию своих сотрудников. Что может произойти, если общий потенциал отдела переразвить? Важно понимать, есть ли в фирме работа для специалистов такого уровня квалификации. Предполагается ли соответствующая оплата для специалистов такого уровня? И действительно ли компании в данный момент требуется такое количество квалифицированного персонала? Какие стоят риски перед руководителем, который вырастил такого сотрудника, который вследствие своего развития свою должность перерос? Это завышенные амбиции и, как следствие, плохая управляемость, а также завышенные мотивационные требования и, как следствие, отказ от рутинных работ. Поэтому развитие сотрудников должно быть управляемым. Также опасна обратная сторона медали, когда вокруг руководителя скопились овощные сотрудники, которые развиваться не хотят. В этом случае у руководителя есть два пути – либо развивать, либо увольнять. Но если люди развиваться хотят, а руководитель считает наоборот, то надо уметь человеку объяснить, почему ему сейчас развиваться не надо. Этот навык, который обязан развить себе руководитель, является принципиальным, а именно уметь продавать свои решения. Продавать людям нужную картину мира. Для чего? Чтобы сотрудники нашли в ней свое успокоение,
чтобы люди поняли, что именно сейчас копать колодец иглой нецелесообразно. Это надо уметь объяснить. Как правило, все красивые и качественные объяснения рождаются из стратегических замыслов руководителя. Поэтому, когда формализован стратегический план, ему самому становится понятно, что необходимо от людей требовать. Отсюда появляется шанс людям свое решение продать. Потому что нельзя продать то, если сам не знаешь почему. Что такое мотивация? Мотивация – это когда люди делают то, что надо компании, потому что им этого очень хочется. Мотивация всегда предполагает желание сотрудника что-то сделать. Поэтому, чтобы у сотрудника желание что-то сделать появилось, для этого существует управление. Управление является таким подталкивающим инструментом, который дает людям право выбора, либо получить морковку впереди, либо сзади. Давайте разберемся в мотивах людей. Тут задача понять роль мотивации в рамках оперативного управления. Что является мотивом? Мотивом является фактор, который вызывает желание у человека выстраивать некие алгоритмы поведения. Таким образом, всякий мотив является фактором, но не всякий фактор является мотивом. Зачастую фактор мотивации в компании выполняет атрибутивную функцию, чтобы было. Но мотивом, к сожалению, является не всегда. Что такое регулятор мотивации? Регуляторы мотивации отвечают на вопрос «Зачем я здесь работаю?». А если у сотрудника ответа на этот вопрос нет, ни о какой лояльности речи быть не может. Что является регуляторами мотивации? Первое – это материальное вознаграждение. В каком случае материальное вознаграждение является мотивом? Материальное вознаграждение является мотивом в том случае, когда сотрудник в справедливости данного вознаграждения уверен. Что означает справедливо? Это когда сотрудник знает, что данное вознаграждение соответствует его квалификации. Когда данное вознаграждение соответствует на рынке труда в такой же компании, такого же уровня. Когда человек понимает, что его не обманывают, что он получает ровно столько, сколько должен получать. Второе – это когда человек понимает, от чего зависит его заработок, за что его могут оштрафовать, каким образом его заработок может быть уменьшен или увеличен, по каким критериям будет оцениваться его работа. По сути, материальная мотивация мотивирует, когда человек понимает, как устроена система. Следующий фактор – это рабочие условия. Оснащение рабочего места мотивирует сотрудника в том случае, когда он считает, что такое оснащение рабочего места адекватно. Поэтому задача, которая стоит перед руководителем, и этот аспект бытия тоже из внимания не упускать. Что для этого надо? Надо наблюдать за тем, как это устроено у конкурентов и как это настроено у клиентов. Задача либо поддерживать необходимый бытовой уровень офиса, либо уметь сотруднику объяснить, почему у нас этого нет. Продолжая разговор о системе управления, если системы управления в компании нет, то появляется значительное количество людей, которые не против похалявить. Управление – это и есть как раз та система, которая сотрудникам халявить не позволяет. Когда стоит задача справиться с саботирующим сотрудником, что для этого надо сделать? Напустить на него систему. Обычный человек системе противодействовать не может. И более того не хочет. Когда человек понимает, что он столкнулся с хорошо отлаженной системой, у него желание с такой системой вступать в конфронтацию не возникает. В таком случае человек предпочитает адаптироваться к системе и действовать в рамках системы, получая за свои действия соответствующую мотивацию. Какая основная проблема системы управления? Часто управление из себя систему не представляет. Поэтому, когда есть приоритеты, есть четкая разбивка крупных задач на мероприятия, есть структура целей, есть выстроенная последовательность работ, а также обозначены контрольные точки и предусмотрена справедливая мотивация, никакого сопротивления со стороны сотрудников возникнуть не может. На этой оптимистической ноте предлагаю данное видео закруглять. Поэтому хочу пожелать достижения поставленных вами целей, чтобы ваши умения и знания всегда приносили желаемый результат и удовлетворение, а также быть всегда готовым к новым подвигам, сохранять пытливость ума, побольше креативных идей и неутомимого энтузиазма. Подписывайтесь на мой канал, высказывайте свою точку зрения в комментариях, ставьте лайки. И увидимся в следующих видео. Пока!